Новый уровень образования, новый уровень государства. Украинские школы оснащаются современной компьютерной техникой с доступом в интернет в рамках реализации проекта президента «Открытый мир». В Запорожской области два учебных заведения оснащены техникой по этой программе. 98 е коллегиум в Запорожье и школа «Надье» в Бердянске. Руководитель региона Александр Пеклушенко побывал в одном из них. Этот урок украинской литературы проводят при помощи мультимедийной техники. Если правильно передвигать шарики с буквами на экране, высветится тема занятия. В своих персональных нетбуках ученики изучают материалы, заранее подготовленные для них учителем. На выполнение тестового задания в таком классе отпущена одна минута. Результаты доступны практически сразу. Этот 98-й коллегиум сделал свой шаг в национальном проекте «Открытый мир» одним из первых среди 54 школ Страны. Хочется выразить особую благодарность власти области Александру Николаевичу Пиклушенко за то, что он не словом, а делом поддерживает внедрение такого уровня проектов, который поднимает на совершенно новый качественный уровень образования систему школ общеобразовательных и школ нового типа. Есть только одно сожаление, что эта программа пока охватывает в запорожской области только две школы, но она рассчитана на период до 2016 года. Я считаю, что моя самая главная задача ⁇ это инвестиции. А среди инвестиций, главная инвестиция ⁇ это в наше будущее, в наших детей. Поэтому мы, работая с бюджетом городским, областным, на первом месте будем ставить инвестиции в наше будущее. Такими мультимедийными проекторами, интерактивными досками, планшетами и нетбуками в рамках национальной программы оборудованы 7 классов коллегиума. Особое внимание уделили режимным кабинетам, там, где проводятся опыты по химии, физике, биологии. Теперь их тоже можно делать виртуально. В течение года еще 2000 школ Украины получат аналогичное оборудование и смогут использовать новейшие технологии. А к концу 2015 года проект будет распространен на все общеобразовательные учебные учебные заведения государства.